Всем привет! За окном у нас сейчас то снег, то дождь, и можно заболеть. Если, не дай бог, это сделали, то сегодняшний рецепт поможет вашему горлу не болеть и поможет вашей иммунной системе справиться со всеми неудобствами, которые эта болезнь вам причиняет. Сегодня мы с вами будем готовить специальные леденцы от кашля. Причем эти леденцы можно кушать не только взрослым, но и детям. И для этого сегодня я буду использовать полстакана воды, полный стакан сахара, где-то ложки 2 меда, гвоздика. Гвоздика — это очень хорошее антисептическое средство, причем можно использовать либо уже готовую, растолченную, прямо в магазине купить, либо как я взял прям полную, нормальную, и растолок сам. Немножко имбиря, лимон. И нам еще понадобится сахарная пудра, чтобы наши леденцы не прилипали друг к другу. А для оформления я буду использовать вот такие вот палочки красивые, да, чтобы сделать прям настоящие леденцы на палочке. Попробуем сделать конфетки, а для конфеток нам понадобятся вот такие вот формочки с бумагой. Если вы хотите сделать что-нибудь еще интересное, можно, например, использовать вот такую вот силиконовую штуку из-под льда, например, как это с гитарами, но там есть важный момент, надо обязательно смазать ее будет растительным маслом, потому что иначе леденцы прилипнут, и их очень тяжело будет вытаскивать. Чтобы собрать полностью все наше великолепное трио, лимон, имбирь и мед, который фактически может вылечить совершенно любую болезнь, я буду разрезать лимон пополам и добывать из него сок. И вот все наши ингредиенты готовы, и я начинаю все это собирать вместе. Беру такую вот кастрюльку и выливаю воду. И вот я все хорошо перемешиваю и добавляю еще лимонный сок. Мы ставим это на огонь и первый раз доводим до кипения. Но не забывайте все это хорошо перемешать и еще помешивать, чтобы оно не начало пригорать. Вот такие вот жидкие леденцы у нас получаются пока. И вот наша смесь начинает кипеть. Выключаю, ставлю на самый-самый маленький огонь и ставлю ее выпариваться. И не забывайте все время еще помешивать, потому что если не помешивать, то оно начнет просто прилипать, прикипать к кастрюльке. Я взял гречишный мед, но можно на самом деле использовать любой. Когда вы варите наши будущие леденцы, очень важно смотреть, не ориентироваться на 20 минут, а ориентироваться на то, как оно выглядит. Потому что сама вся эта консистенция должна превратиться вот в такой вот сироп, как сейчас, тягучий. И это еще зависит от меда. У меня ушло больше часа на то, чтобы оно стало вот таким. Вот вся вода выпарилась. И вот правильный сироп, вот он должен быть вот такого уже темного цвета. И вот сейчас он уже готов к тому, чтобы мы его разливали по формам. Ну, сначала попробуем сделать наши леденцы на палочке. Вот такие вот. Теперь мы попробуем сделать маленькие конфетки-таблетки. Очень горячая, очень здорово обжечься. Ну что ж, попробуем сделать гитары. У меня получилось, что я варил наши леденцы практически 1,5 часа для того, чтобы получилась вот полностью та консистенция, которая мне нужна. После того, как вы снимаете с конфорки саму вот эту жидкость,
даете несколько минут чуть-чуть ей остыть, но потом начинаете очень быстро уже их разливать, потому что буквально через 5 минут все это превращается в такую вклейку, совершенно массу, которую совершенно невозможно будет уже разложить. Поэтому помните, как только начали, сразу быстро все это сделать. И у нас сейчас получились очень такими глянцевыми, блестящими, очень красивыми. Вы можете посмотреть, как они отражаются. Вот. Пудра, конечно, сделает их матовыми, но зато они не будут прилипать. О, let's rock everybody! На гитаре у нас получились лучше всего. Грифы только распрямить. Вот, смотрите, какая штука получилась. Что-нибудь из классики, может быть. А теперь дидюля. Рок-н-ролла не будет, рок-н-ролла не будет. Будет. Вот эти вот гитарки и таблеточки у нас получились лучше всего. Не жалейте сахарной пудры, поскольку все-таки они очень липкие. И чем больше вы насыпите сахарной пудры, тем, во-первых, она как бы забирает на себя всю влагу, и они становятся уже нормальные, то есть их можно держать в руках и не прилипают. Хранить их нужно не в очень горячей температуре, да, то есть такой комнатный или даже в холодильнике, и в принципе совершенно спокойно где-то 2-3 недели они у вас пролежат. Вот эти вот конфетки, они по большому счету являются даже лучше, чем вот те средства, которые продаются в аптеках. Потому что они действительно все натуральное, вы сами знаете, из чего вы это сделали. Это можно детям. Помните, что, во-первых, нельзя детям до 1 года, только потом. И следите, есть ли у вашего ребенка аллергия на мед. Потому что все-таки мед это очень активный элемент, и как бы это надо помнить. Совершенно не бойтесь за свою посуду, потому что когда вот мы в кастрюле все это мешаем, да, такое ощущение, как будто вот все сейчас оно все закристаллизуется и просто выбрасывает. Ничего подобного. Обыкновенная теплая вода, 2 минуты, и она полностью все растворяется и исчезает. Так что совершенно спокойно экспериментируйте и не бойтесь. Если у вас действительно там болит горло, но, например, таблетку высосать не хочется, а хочется что-нибудь горячего выпить, вы просто берете горячую воду и совершенно спокойно просто вот так вот помешивая, растворяете буквально за 30 секунд вот этот леденец, и у вас фактически получается целебный напиток на манер сбитня. Очень вкусный и действительно целебный. Ну что ж, сегодня у нас фактически получилось 2 в 1. С одной стороны, мы с вами сделали и леденцы, которые будут бороться с нашими простудами, кашлями и болями в горле. А с другой стороны, из этих леденцов у нас еще и получается целебный напиток. Это действительно натуральное, целебное, замечательное средство. Очень вкусное, очень ароматное. Понравится оно и вам, и вашим детям. Не обязательно его кушать, если вы заболели. На самом деле их можно даже сосать и пить этот напиток просто так. Лимон, имбирь, мед – это старинные, очень хорошие, действительно антисептические, антипростудные средства, которые могут помочь нам не заболеть. А если и заболели, то быстро выздороветь. Поэтому я вам желаю, не болейте. Если кто из вас болеет, выздоравливайте. Ешьте эти леденцы, пейте эту штуку, все у вас будет хорошо. Спасибо вам большое, что смотрели. Подписывайтесь, ставьте лайки. Всего вам хорошего и пока.